У шоу бізнесі прийнято один одного називати на ім'я, ігноруючи по батькові. Тому Геннадій Григорович Мусін так напевно і залишиться для багатьох геною. А коли Запорізький Карабас навіть не думав про те, що до нього будуть звертатися на повне ім'я, він працював у рекламному відділі газети. 15-20 років назад, я працював в газеті Міг був першим. В истории газеты Миг, тогда она только переименовалась комсомольца Запорижья на Миг, начальником отдела рекламы и маркетинга. Причем э, такой отдел был первый вообще на территории Запорожской области. Я как сейчас помню, зашел ко мне Володя Фриско, ответственный секретарь газеты, и говорит, короче, надо высчитать стоимость квадратного сантиметра. Я взял линейку, от края до края измерил и как сейчас помню, стоимость квадратного сантиметра была 2 гривны 43 копейки. И вот мы когда начали набирать рекламу в газету, а я не выхожу на ту сумму, то есть мне надо было в номер приносить, там, по-моему, 5000 гривен. А я не понимаю, мы считаем с ним, ничего не получается. Я же просто как дилетант на тот момент поля не учел, да, что они тоже занимают площадь. После того, Мусин открыл властное рекламное агентство, а потом выдавал экономичный журнал под названием «Ваш партнер». А потом в 2000 году абсолютно случайно э, мы открыли частного предпринимателя и занялись концертной деятельностью. Но ну, тогда это были творческие встречи. Разом із однодумцями Геннадій Мусін тоді влаштував близько 50 теплих, дружніх, творчих зустрічей зі справжніми глибами кінематографу, театру, естради. Приїжджі зірки були вкрай задоволені. Відтак про діяльність Мусіна дізналися і в Києві, і в Москві. Перший концерт, який от так, в повній мірі його можна назвати концертом, це був декадні про спідсталі. Це була осінь 2001 року. Мы привозили Муслима Магомаева и Тамары Синявской. Понятное дело, мы пролетели, потому что это неписанный закон шоу-бизнеса, когда первый раз что-то делаешь, ты обязательно влетаешь по деньгам. Но воспоминания от этого концерта в плане и организационном, и самой концертной программы, они неизгладимые остались. Його кредо або займатися чимось на совість, або не займатися взагалі. Його глибоке переконання для того, аби досягти успіху у будь-якій справі, потрібно бути талановитим організатором. Його мрія з дитинства стати артистом. Однак тоді батьки не підтримали вибір хлопця. У меня был такой случай, когда я работал на телеканале Интер за музыкального продюсера, и мы готовили новогодний мюзикл, а Интер всегда славился ими. Должен был быть такой мюзикл 12 месяцев. Он был очень сложный в плане декорации, потому что павильон, который нам могли предоставить для съемок, он был не очень большой. И вот возникли определенные трения между мной, как исполнительным продюсером этого мюзикла, который только готовили, и оператором. Но и так сложилось, что у нас зашли в тупик отношения между режиссером-постановщиком, мной, как исполнительным продюсером, и оператором-постановщиком. И мюзикл этот не был снят. Был снят другой мюзикл, а их было «Звездные каникулы». очень многие считают, что если мы занимаемся организацией концертов и спектаклей, мы такие жидчики, да? жидчики мы действительно. Но, чтобы вы понимали, когда начинается концерт, с тебя выжили все соки. Потому что ты готовишь приезд артиста, ты готовишь его пребывание в Запорожье, ты готовишь площадку, на которой это происходит ты смотришь организацию прохода зрителей, ты смотришь, что все как делается, то есть любое проведение концерта, да, это звенья одной большой цепи, и выпадание одного звена тянет за собой падение всех остальных. Поэтому я вот себя стал ловить на мысли, что я не могу прийти и приехать куда-то и просто зайти на концерт и посмотреть, Потому что я не наслаждаюсь концертом. Я смотрю, как работает охрана, я смотрю, как работают контролеры, я смотрю, где правильно вышел артист, где неправильно, где затянуто начало, где нет. Концерт или спектакль начался, у меня есть тоже определенная работа, подготовка, что вечером артист делает, где он питается, как он уезжает за поручим. Мы созваниваемся со своими нагородними партнерами, мы отправляем артиста, кто-то его принимает. То есть все равно есть какая-то работа. Билетный оператор Карабас – Має національний розмах. Чи схожий голова агентства на казкового негативного героя в реальному житті? Однозначної відповіді Геннадій Мусін дати не може. Я взагалі дуже добрий. Да? Да. Я очень мягкий, що мені дуже мешает, Хоча в робочому моменті я жорсткий. Я 24 години працюю. Я трудоголик. И поэтому люди, которые вокруг меня работают, я не всегда могу привыкнуть к тому, что ну, люди не могут работать 24 часа в сутки, да, а вот это вот мне как-то надо это понимать. Но в любом случае я очень жесткий все, что касается работы, все, что касается организации. Потому что для меня имидж главнее. Подарувати свято іншим, і забути про власні вихідні звична справа для Геннадія Мусіна, і це при тому, що його вже давно називають людиною святом. Для самого ж чоловіка найкращий відпочинок це спілкування з друзями. Новий рік. я ніколи не працюю. Це для мене принцип. потому что, наверное, в моей жизни много организационных праздников, да, поэтому я стараюсь на Новый год никогда не работать, уделить как можно максимум внимания семье. Мы обычно уезжаем ну, там, или в Киев, или там, за границу, или где-то на отдых. У нас есть традиции в семье, да, определенные. Ну, например, у нас есть такая традиция, даже если мы никуда не уезжаем, мы обязательно встречаем Новый год и бой курантов дома, всей семьей. Вот прозвучали куранты. После этого мы выходим на улицу, то ли зажигаем фейерверки, то ли смотрим на них. А потом ездим и поздравляем друзей с Новым Годом. И это все происходит до 5-6 до утра. И мы возвращаемся домой. Поэтому мы на Новый год не готовим. Я даю возможность отдохнуть себе, то есть я не покупаю продукты, а это обязанность семье на 70% моя. На Рождество у нас другая традиция. Мы всегда едем в церковь, после церкви мы едем к умовьям, поздравляем, обязательно мы заранее покупаем индейку, фаршируем ее у нас. Кума очень хорошо готовит, поэтому на нас задача лежит купить, на ней лежит приготовить. До слова Мусі, артгруп займається не лише організацією концертів та вистав. Гена каже, що найбільше йому подобається створювати маленький спектакль під назвою Весілля. Я завжди говорю таку фразу. Мені організовувати концерт Пугачовий, що організовувати свадьбу в місті Запорожжя. Я і мої співробітники віддаються абсолютно однаково. Разница, сколько мы зарабатываем денег. Поэтому я всегда, мы что-то придумаем, мы всегда делаем нестандартные свадьбы. Почему, в общем-то, есть заказчики? Мы любим эту работу на самом деле. Вот всю творческую, вот подготовить, откуда выйдет невеста, какая фонограмма зазвучит этот момент, а что должны делать мама с папой. Карабас Мусін зізнається, інколи дуже хочеться відпочити, але він ніколи не виключає мобільних телефонів і завжди на зв'язку. Мовляв, специфіка роботи така, що партнери або артисти можуть зателефонувати ледь не глибокої ночі, аби з'ясувати проблемне питання. Такий собі лялькар смикає за мотузочки, щоб виходила хороша лялькова вистава. Можливо, саме тому багато артистів не лише в Україні настільки поважають Геннадія Мусіна. И, наверное, то, что со мной многие работают артисты, я никогда не говорю то, что хочет услышать артист. Вот это проблема многих директоров. Они боятся, правду, сказать своему артисту и сказать, вот это неправильно было на концерте, концерт неправильно выстроен, режиссура концерта, или вот здесь надо что-то поменять. И я горжусь тем, что я очень многим артистам, очень многим, поверьте я могу сказать, что мне не понравилось, потому что что мне понравилось, артисты и так знают, ему в уши надуют, им поклонники, фанаты, это все расскажут. Я стараюсь всегда говорить то, что не понравилось, или, на мой взгляд, я бы сделал бы по-другому. Поэтому, когда меня спрашивает артист, после того, как закончился концерт, и он заходит в гримерку, и зовут меня, я всегда задаю вопрос, говорить правду или то, что хотите услышать. Если говорить правду, я говорю то, что считаю необходимым, как бы это горько, больно или неудобно, или не хотелось бы это слушать. Ну вот я такой. Мусін рідко дивиться на себе в дзеркало. Буває, що досліджує своє відображення, коли щось забув та доводиться повертатися. Або щоб пересвідчитися, чи личить шарфик до светра. Мовляв, а що там у дзеркалі йому видивлятися? На зачіску вже марно, а обличчя. Я можу в дзеркало посмотрити і просто задуматися. Во взагалі я по житті людина, який а постійно чим-то думає. От я їду в машині і може зі мною розговорювати, хтось. там. Я его не слышал. мне знакомо это чувство, да, когда человек не слышит. Потому что всегда, чем я ни бы не занимался, в спортзале тренируюсь, дома кушаю э, или еду в машине, я всегда думаю о том, что я не забыл, что мне надо еще сделать, какие поручения раздать. А якщо погляну ты на себя сбоку? Ну такой тип, конечно, не очень, наверное, приятный. Я так думаю, потому что я иногда пытаюсь себя анализировать. Хотя, может быть, не очень хороший аналитик собственный, да, может быть, собственный психолог не очень сильный. Я понимаю минусы свои по характеру. Честно скажу, я не борюсь с ними. Я пытаюсь где-то их не применять. Но, скажем так, а, да, я тяжелый, я тяжелый собеседник, я человек, который, докапаюсь до мелочей, педам жуткий, вот просто жуткий педам. Для меня вот время, точность, все разложенное по полочках, это я. Тяжелый в разговоре, в переговорах, потому что я понимаю, как это надо, но не всегда сразу это могу донести до своего собеседника. Но в любом случае, что бы я ни делал, как бы со мной было не тяжело, а ни один человек мне не скажет, что я кого-то обманул на деньги,